Замена камина в Тюфинке. Это Чеховский район. Дом достаточно был высокий, почти трехэтажный, с очень сложной крышей. Замена потребовалась потому, что камин совсем не грел и, как последствие оказалось, был установлен с грубейшими нарушениями пожарных норм. Там не был использован такой элемент, как сэндвич в дымоходе, не было проходных узлов, там голая труба касалась деревяшек. И как они не сгорели, одному Богу известно. Вот рабочий момент монтажа печи Гуча, Гулливер. Это сама печь, еще пока на поддоне, на деревянном. Стена уже отделана теплозащитным экраном из фибробетона под камень сделанным. Отверстие для будущего дымохода. Печь ставится на месте бывшего камина. Вот печь уже в готовом состоянии, уже работает. Замечательная печь, греет хорошо. Так, скажите свои отношения. Нам очень нравится. Хорошая печка, не дымит, прогревает. Можно все приготовить. Красивая, вполне хорошая. Стоит своих денег. Спасибо. Работа выполнена хорошо. Исправлены недостатки предыдущих печей. Ну да, прогревает и дом, можно на ней готовить одновременно на нее смотреть, одновременно греет дом. Исключительная вещь. Духовочка. Да. И дизайн современный такой, вот как вот это у итальянцев такие. Сейчас вот мы думали, дизайн. Раз, плита кухни. Хорошо, спасибо.